Почему музыкальные инструменты со временем только дорожают? Как заниматься музыкой бесплатно? Почему невозможно повторить скрипку Страдивари или Гварнери? Когда же были времена, когда музыкальные инструменты можно было купить за копейки? И были ли они вообще? Вопросов много, и эти вопросы действительно очень интересные. Ответы на них мы в этом выпуске вам с удовольствием предоставим. Смотрите до конца, и вам многое станет ясно и понятно. Вы на канале «Замечательная жизнь». Мы начинаем. Музыкальный инструмент – вещь достаточно дорогая. Конечно, всегда существовали стоящие сущие копейки, совсем простые музыкальные инструменты. Скажем, любой деревенский мальчишка старше 5 лет еще лет 150 назад мог себе легко сделать дудочку или вырезать свистульку. А уж какой-нибудь духовой инструмент типа диджериду или ударный инструмент типа кастаньет даже делать не надо. Просто подобрал в лесу проеденный термитами пустой древесный ствол, или, что касается кастаньет, пошел на берег и нашел 2 камня. Все, инструмент готов. Но, как вы сами понимаете, много музыки на таких инструментах не сыграешь. Уж слишком они примитивны. В лучшем случае у вас получится что-то типа музыки австралийских аборигенов. И как это выглядит? Любопытно, прикольно, но в то же самое время достаточно однообразно и очень быстро надоедает. На таких инструментах не сыграть ни Моцарта, ни современную танцевальную музыку, ни даже детсадовскую «Жили у бабуси». А вот для сравнения более сложные по конструкции музыкальные инструменты требуют и особых материалов, и много вложенного труда и опыта. Изготовить собственными руками гитару или скрипку гораздо сложнее, чем, скажем, табурет, книжную полку или стол. Именно поэтому и стоимость настоящих музыкальных инструментов никогда не была маленькой. Мастера еще в глубокой древности не стеснялись украшать арфы золотом, полудрагоценными камнями или перламутром. Так, например, выглядят знаменитые арфы из Ура. Самая лучшая из них, так называемая арфа с головой быка, изготовленная около 2500 года до нашей эры. В свое время она была жемчужиной Иракского музея. Однако в 2003 году она погибла во время так называемого освобождения Багдада американцами. К примеру, в 17 веке настоящую гитару или скрипку мог купить себе только достаточно состоятельный человек. Скажем, скрипка обычной работы стоила 10-15 серебряных талеров. Скрипка работы итальянского мастера, Гварнери или Страдивари, стоила уже около 400 талеров, а лучшие скрипки того времени, Штайнер, Амати, могли стоить свыше 1000 талеров. Много это или мало? Ну вот, например, для сравнения. Обычный рабочий в те времена зарабатывал около 8 талеров в год, священник 20 талеров в год, мальчик-ученик 1 талер в год. Обучение ребенка в школе в те времена стоило 10 талеров в год. Понимаете теперь, насколько дорогим удовольствием была покупка скрипки? Для большего понимания и сравнения приведем не европейский пример, а наш, родной, российский. Для этого примера возьмем музыкальный инструмент попроще, так скажем, из народа, допустим, гармошку. А гармошка, как оказывается, тоже стоила достаточно дорого. Кожа для изготовления меха, металл для голосовых планочек. Дерево плюс работа мастера. Самая дрянная гармонь на ярмарке в России в конце 19 века стоила 3 рубля, по тем временам довольно-таки неплохие деньги. Средняя зарплата рабочего на фабрике тогда была около 20 рублей в месяц, хорошая же гармошка на той же ярмарке стоила 10-15 рублей. Нельзя, конечно, сказать, чтобы уж совсем-совсем дорого, то есть если есть сильное желание. То скопить денег и купить вполне можно. Но сказать, что это было дешево, согласитесь, ни в коем случае не получится. Музыкальные инструменты ближе к современности, конечно же, стали более доступны. Но совсем не намного. Допустим, знаменитый американский музыкант, исполнитель рок-н-ролла Джерри Ли Льюис родился в 1935 году в семье небогатого фермера. И когда стало понятно, что к музыке у мальчика довольно большие способности, родители напряглись и купили ему пианино, но для этого ни много ни мало им пришлось заложить собственную ферму. Даже в наше время цены на новые настоящие, то есть не цифровые пианино от именитого производителя начинаются где-то от 400 тысяч рублей, а уж хороший концертный рояль может стоить миллионы и десятки миллионов. Ответьте на вопрос, только честно, многим ли это доступно? Разумеется, рояль – это элитный инструмент, и далеко не в каждую квартиру из-за размеров его можно поставить. Безусловно, существуют намного более доступные музыкальные инструменты, те же гитары. Однако даже простенькую ученическую гитару за 500 рублей вы просто не купите. И даже за 1000. Если не верите, зайдите как-нибудь в музыкальный магазин и сами посмотрите. Копеечных ценников вы там не найдете. В общем и целом, цены на музыкальные инструменты у некоторых вызывают достаточно сильное удивление.
Скажем, скрипка или гитара хорошей фирмы или мастеровой работы с годами не становится дешевле, она наоборот всегда дорожает. Все мы с вами привыкли к тому, что старые вещи, такие как одежда, компьютеры, игровые приставки и даже автомобили, с годами стремительно дешевеют. Допустим, купили вы новенький автомобиль в автосалоне за 1 000 000 рублей. Через 3-4 года этот автомобиль вы сможете продать в лучшем случае за 500 000. И еще через 3-4 года будете очень рады, если его удастся продать за 200 000 рублей. А еще лет через 5 будете просто счастливы, если кто-то за бесплатно вывезет эту рухлядь на металлолом. А что уж говорить об игровых приставках или компьютерах. Много ли денег вы готовы заплатить за компьютер, который был выпущен 20 лет назад? Разве что вы директор музея древностей и раритетов. 100 рублей? 200? А вот музыкальные инструменты. Это совсем другое дело. Скажем, синтезатор Yamaha DX7 был выпущен в 1983 году, а это на минуточку почти 40 лет назад. Стоил он в те времена $2000. Так вот, этот синтезатор до сих пор пользуется спросом у музыкантов и на вторичном рынке стабильно стоит около $300, плюс-минус. И это, сделанный из пластмассы серийный цифровой синтезатор. А если мы возьмем, например, электрогитары, тут цены и вовсе расти начинают. Электрогитара Fender Stratocaster, выпущенная в 1969 году и стоившая тогда около $300 США. Сейчас обойдется вам от 5 до 10 тысяч долларов. Все серьезно и без шуток. И очень интересный вопрос, что же станет дальше с музыкальными инструментами в будущем? Все эксперты единогласны и согласны с тем, что музыкальные инструменты будут дорожать и дальше. Это связано не только со сложностью производства, но и с достаточно серьезным удорожанием материалов. Ведь для подавляющего большинства настоящих, то есть акустических музыкальных инструментов нужно дерево. При этом не просто какая-нибудь деревяшка со стройплощадки, а именно дерево строго определенных пород, выдержанное много лет плюс исключительно высокого качества. Скажем, древесина для изготовления качественных роялей и пианино должна быть выдержана не менее 25 лет. И это очень важный параметр, иначе инструмент спустя какое-то время после покупки постоянно начнет терять звук, капризничать. И к нему придется чуть ли не каждый месяц вызывать настройщика. А запасы леса, особенно первоклассного леса, на нашей планете тают, к сожалению, очень быстро. Причем возобновление ресурсов, то есть выращивание молодого леса вместо спиленного, мало чем в данном случае поможет. Для изготовления хороших и качественных музыкальных инструментов, в отличие, скажем, от той же самой мебели, необходима как раз именно старая древесина. Например, до сих пор очень многие спорят, из-за чего так замечательно звучат скрипки работы итальянских мастеров 17 века, тех же Гварнери или Страдивари. Некоторые утверждают, что все дело в секретных формулах лака, другие то, что мастера использовали какие-то, опять же, секретные грунты с вулканическим пеплом. А есть специалисты, которые откровенно говорят, что на самом деле все элементарно ясно, понятно и естественно. Гварнери и Страдивари использовали мелкослойную ель из высокогорных лесов Италии, с возрастом 300-400 лет и выдержкой не менее нескольких десятков лет. Сейчас такой ели на земле больше нет, ее всю попросту спилили. Вот и остается нам наслаждаться тем, что было когда-то создано до нас. А сами мы уже не сможем. Оставляйте свое мнение в комментариях, подписывайтесь на наш канал, ну а мы с вами на этом, конечно же, не прощаемся. До скорых встреч. Пока-пока.